Всем здравствуйте, с вами Майнулы. Продолжаем проходить Far Cry 1. Что за чертовщина? Как чертовщина? На тебе. Что взял? 5 секунд. Ты ничего не заметил? Сейчас хвалишь, ребят, сделал. Нет. Что это было? Одного вижу, второго не вижу. Мне что-то померещилось. Что-то не вижу. Попозже. Напоминание персоналу о любых подозрительных происшествиях немедленно докладывайте командиру. Всем механикам прибывают поврежденные машины. Приготовьтесь к приему и ремонту. Да, надо допустим, подождите, у меня стройки. А, точно, разрешение-то высокое. Ой, что-то ярко такая смазливая. А там вот есть самая высокая, вот. Такая вот. Не, это я разрешение поставил сейчас. А, не знаю, как тут сохранить-то. Ну, применить. Вот. Ну, к сожалению, мне кажется, у меня ничего не изменилось. Нет, ну ладно. Будем считать, что так вот. Почему его? Нет, если только она не замаскировалась под одного из наемников. Сейчас, подожди. Знаете, как я делаю особо. Попробуйте его сюда. Ну. Да нет, есть же другие гранаты. Нету? Привстань же. Ой. Нет никаких. Ничего не вижу! Да, вот сохранение. Тут за сохранение хотел убить некоторых, ну ладно. Помните все полиции. Тебя, по-моему, уже. Что здесь произошло? Так, помню, что там. Там двое должны быть. Ну, попал бы снайпер аккуратней. Сейчас. Не снайпер, а вот этот стрелок. Сейчас помню, тут должно быть либо один, либо двое. О, чувак, появись, еще один, нет. Вперед. Она совершила нападение! Наверное, он ищет ту девчонку! Ясно, но он ее не найдет. Она Что здесь происходит? Придется защищаться самим! Самой Вэл здесь нет.
Но я нашел ее камеру. На кассете какой-то клоун по имени Кригер. Этот архипелаг — идеальное место для моей работы. Острова находятся в стороне от морских путей, и здесь, вдали от цивилизации, никто не помешает моей работе. Мне потребуется время, но будущее всего человечества зависит от успеха моей работы. Я осуществлю предначертанное. Доль, они забрали Вэл в какой-то чертов бункер. Почему так смазливо-то? Мне было нормально, когда... Я вообще давно заедал. Было не так смазливо, было нормально, видно на фотографии бункера. Я знаю это место, но оно хорошо охраняется. Садись в лодку, я тебя встречу. Хорошо. Вперед. Ты слышишь? А чё ты? Внимание всему персоналу. В зоне пусковых. Объявлена боевая тревога. Поэтому. Чего это? Не осталось. Код тревоги Дельта. Всем отрядам код Дельта. Ща, вертолет здесь. Давай, приезжай, чувак. Можно снести этот. Улетел все равно. Я хрен за аптечку схожу. Может, я только снимаю, который должен быть в игру. Могу все снять. Произошло. Жив? Кому поставит лайк, а? Подпишись на мой канал, задавался, блядь. Ой, блядь, так солнце не видели, блядь. Даже кто лайк не ставит, сколько ждать? Я поставлю лайк. Да, я помню, что здесь. Вот сейчас вот моя любимая голова. Готов? Рыбка, сейчас прыгнем. Опа. Какая. Ну. Я взял лодку. Что дальше? Чего мы так все смазливо-то? Ты в кран проблем. Островок. Вот моя любимая миссия. Но очень такая уже нелегкая. Помню, там таймер, надо убивать вертолет. Что не зовет? Здесь наемники организовали центр бункера. Уничтожить материковую тарелку, и они лишатся связи, поднимется суматоха. Во время всей этой неразберихи ты сумеешь скрыться, и затем мы займемся поисками лодки. Работа сделана. О, Всевышний. А, кубок стоит. Совсем крыша поехал. Ты ничего не заметил?
Первую на атаку. Вот это из фака взяли. Как смотрим, как в Крайсе. Стала такая водичка. Отряд зарядка Крайтек. Ну, ничего не берет. Подожди. Ладно.